Саша, привет. Привет, привет. Привет. Санька. Дорогой ты мой человечек, мы знакомы с тобой столько лет, что это уже становится неприличным. Приветствую бородатого человека на Мерседесе. Саня, привет. Дорогой мой друг. Санечка, дорогой. Санек, дружище, ну что, с днем рождения тебе. Ой, Саша, с днем рождения тебя. Саш, мы тебя поздравляем с днем рождения. Давай, Санечка, поздравляем тебя. Дорогой брат Амона, поздравляем она с днем рождения. Готов? Поехали! Watch me! Yeah! Watch me! Поздравляем тебя с днем рождения! Желаем тебе, чтобы в твоей жизни было побольше таких солнечных, прекрасных дней. Как будто мы в Казахстане. На берегу океана, как у твоей замечательной семьи. Видишь, лето, какой день сегодня замечательный. Вот чтобы у тебя жизнь твоя была такая же солнечная, такая же теплая. Желаем вам много путешествий и прекрасного здоровья. Желаю тебе всего самого доброго, самого лучшего, самого радостного. Киваем, ребята, киваем. Чтобы твоя красивая семья, она продолжала расти и только становится лучше. Александр, а тебе сколько лет исполнилось? Ай, красавчик этот наш Саша. Я помню, что ты молодой, юный, неопытный карельский парень. А что я вижу сейчас? Я вижу обросшего, московского трудягу. Не побоюсь этого слова. Не, побоюсь, такое слово я не скажу. Саша, с днем рождения! Спешу поздравить тебя с днем рождения. Пожеланий моих не счесть, но зачем их делить на части, если все они, сколько есть, подразумеваются в слове счастье. Желаю тебе оставаться хорошим отцом, любить свою супругу, быть всегда отзывчивым, теплым. Мы всегда рядом, семья Власовых. Давай. Сашка, скажи поздравляю с днем рождения! Миша, посмотри на камеру. Просто ситуация такая, что... В общем, мы тут катаемся на велике, и мы заехали в какую-то жопу, и, по-моему, потерялись. И ведь это только начало пути. За это время у меня вырос подбородок, пузо. Я успел купить и продать мотоцикл, собственно говоря, как и ты. Желаю тебе не отказывать себе в больших мужских игрушках, даже если весь семейный бюджет уходит совсем не на те игрушки. Мы желаем, чтобы ты был большим-большим молодцом, чтобы ты радовал свою семью, своих родителей, чтил своих родителей. Никогда не забывай, что вначале это семья. Семья, которая всегда рядом, любит тебя. Мы тебя любим, мы тебе шлем большие поздравления. И всего-всего твоей семье добра, мира и счастья. Мы тебя, ребенок, поздравляем с днем рождения. Желаем тебе всего самого хорошего, доброго, чтобы ты у нас продолжал быть таким хорошим сыном, отцом, дальнейшим дедушкой. Прадедушкой. Мы тебя любим. Любим. Как мы любим. Очень сильно. Очень сильно любим. Прости, большой, толстенький. Будет толстенький. Если не будет толстенький, он будет. Гонщик. Ты у нас классный, мы тебя любим. У меня жила счастье в личной жизни, там всех благ, здоровых детишек, побольше денюшек, чтобы почаще мы виделись. Папе Маши привет. Желаем, чтобы у тебя было все в этой жизни так, как ты захочешь. Чтобы твои мечты сбывались, чтобы семья твоя любила и уважала. А ты, естественно, тоже не забывай их любить и уважать. Девчонок свои носи на руках. Скоро у тебя появится партнер в этом деле. Маленький, грубусяка еще. Так что огромного-огромного человеческого счастья, любви, здоровья. Любим тебя. Сын родится? Назови Платон. А я сына потом назову Горбун. И как взрослая львица, поздравляю молодого льва с днем рождения и желаю тебе львиного здоровья, такой же любви и богатства. Чтобы спинку тебе всегда прикрывала твоя любящая женщина и куча маленьких
львят. Санёк, мы желаем тебе, чтобы ты всегда находил для себя минуту отдыха. И пусть ремонт подождет. Ой, господи, все снимается. Хоть бы балкон застеклил. Хороший человек – это раз. Во-вторых, хороший друг. В-третьих, он отличный, я уверен, муж. И в-четвертых, прекрасный отец, я уверен. Я уверена, что ты человек, у которого очень большая душа. Я это видела, я это вижу, я это чувствую. И спасибо тебе за то, что ты такой есть. Счастья, семейного блага тебе и твоей семье. Я хочу пожелать тебе здоровья, терпения, достижения целей, которые ты себе поставил. Цели должны достигаться только настоящими правильными действиями. Я хочу, чтобы у тебя по жизни было всегда все хорошо. Чтобы у тебя черных полос вообще никогда в жизни не было. Ну, сероватенькая. Да? Давай. Я Сашу поздравляю. Нет, я не могу. Понятно. Я вот так. Уже устал. Мечтай, и пусть твои мечты обязательно сбудутся. С днем рождения тебя. Чтобы ты был самым умным, красивым и никогда не злился, чтобы у тебя было много-много денег, и приезжай к нам поскорее в гости. Чтобы все знал и заботился о своих дочке и сыне. Твоя крестная. Какая у вас потрясающая семья. Я безумно за вас рада. Я хочу, чтобы так всегда продолжалось. И вы в моем сердце. И спасибо тебе за то, что ты с Ксенией, что вы вместе, что вы создаете такую красивую историю, такие красивые отношения. И пусть в твоей семье всегда царит гармония, любовь и взаимопонимание. Живите с Ксюшей долго, счастливо. Пусть у вас будет все, как вы задумали. Блин, да это кто-то. Мы не забываем про тебя, дружище. Сашенька, я за Ксению. Ань, да, отойди. Саш, иди сюда. Я вас очень-очень люблю, я очень сильно по вам скучаю. Говорить мы никогда не умели. Поэтому мы тебя поздравляем. Мы хотели сначала выпить, а завтра на работу, видишь, нельзя. Поэтому совершенно трезво, мы не умеем поздравлять. Я очень жду, что в следующем году мы с тобой календарным реализуем идею кофе и сыра. Вот, и ты наконец-то добьешься вот этого вот. Успехов в своем деле, вот, и больших-больших продаж. И помни, что не Хабенский должен быть твоим кумиром, а ты должен быть кумиром Хабенского. Уж каким! Санёк, желаем тебе находить время для своих любимых хобби в любое время, в любом месте. Старичок, с днем рождения тебя! Ты большой молодец, мы в тебя верим, мы знаем, что ты всего добьешься, чего ты себе задумал. Прямо такое сердечко вам посылаю. Приезжайте к нам почаще, а мы будем жить почаще к вам. Я хочу знать именно вот этого человека, который будет на обложке именно этого журнала, и о котором будут говорить все, не только в России, но и во всем мире. И все будут знать, кто такой Саша Горбунов! Креативно. Реально креативно. А что это вы ждете? Что вы ждете? Я поздравляю тебя, извини немножко за мой русский, потому что на работе приходится говорить по-английски, после работы вы будете испанский, и как бы вот так. Желаю тебе быть хорошим папой, отличным мужем и хорошим человеком, таким же крутым, как и я. Я очень рад, что ты нашел свое место в этом мире. Жалко, что он находится так далеко от славного города Санкт-Петербурга. Всегда знаешь, что в Питере у тебя есть друзья, которые тебя никогда не бросят и всегда желают тебе всего самого лучшего, теплого. Красивой и беззаботной жизни. От души. Да. Оно не помешает. Ну и продвижение тебе по служебной лестнице. Да, мы хотим. Счастья, здоровья. Семейного благополучия. Мы тебя любим, поздравляем. Всего-всего хорошего. Любви, счастья, детей. Здоровья тебе, счастья, любви. И чтобы дети тебя твои радовали. Долголетия, мудрости и успехов по жизни.
днем рождения, семейства Корнишиных! Ура! А я тебе не буду ничего говорить сейчас. Я тебе все скажу на ушко. С днем рождения. Как обычно, не хватило места, да поздравлять. Так что все, что мы пожелали тебе, и еще плюс много-много-много замечательных твоих исполнений, твоих желаний. Люблю, целую, с днем рождения тебя. Обнимаю тебя, брат. И жму твою крепкую лапу. Мы тебя целуем, любим, обнимаем. Твои родители. Я вас люблю, дорогие мои внуки. И очень скучаю. Ай, да отойди ты туда. Давай, Сашенька. Сашенька, Сашенька, пока. Тебе, ура. Сань, с днем рождения. Я тебя люблю. Ура! Будь молодцом. Ура! Хлопушки не хватает. Люблю, целую, обнимаю. С днем рождения. Пока-пока. С днем рождения, Саша. Маша, это поцелуй. Как ты думаешь, на это все или нет? Будь молодцом, ура! А мы попробуем выбраться из этого говна. Давай, бывай.